В память о войне, ради будущих поколений, мы вместе должны поддержать леса, вдохнуть в них новую жизнь. Самый верный способ – посадить свое дерево. Друзья, 14 мая приглашаю вас принять участие в акции «Лес Победы». Приходите все, кому дорога наша история и кто любит природу. Места проведения акции и всю полную информацию смотрите на сайте посадисвоедерево.ру.